слишком если я без микрофона, тогда, да. если я с микрофоном, тогда меня не будет видно. вопросы. Это очень хорошая новость, очень позитивная новость, что все вот эти, вот эти проблемы и потом еще ратификация. Вот это такой сложный процесс. Сам процесс сложный, и мы еще не знаем, когда это будет. Почему мы это не знаем? Но... Или позитив. активка и в клубы вот эти общественные организации и и так далее я Но то, все равно, даже если меньше денег, мы можем как будто бы из этого меньше денег больше, большую часть там, отдать вот, э, э, да, гражданскому обществу. И я думаю, что это